Всем здорово, пацаны. И сегодня мы будем играть в казино на Black Rush. Я сегодня буду играть в казино. Пожалуйста, подпишитесь и поставьте лайк. Это все ради вас. Так. Значит, ставочку... Второй стол, любые ставки. Второй стол, любые ставки. Извините за звук. Так. 50 тысяч, думаю, можно взлететь. Что это? На 3 секунде тайм. И мы проигрываем. Жаль. Очень жаль, что мы проиграли. Ну ладно, ничего страшного, как бы пофигу. Мне как бы вообще пофигу, ребят. Ставочка у нас 32 тысячи в 4. Это как бы серьезная ставка. Как бы. Так. Мы проиграли. У нас остается 100 тысяч. Блин. Ничего, я еще сейчас маску снеговика продам и так далее. Ставим 30 тысяч. Понятно. Так. Давайте 50к. Давай, короче, поставим 50 тысяч. Я надеюсь, что мы выиграем. Блин. Я первый раз снимаю ролик по Black Rush. Я снимал по стандарту. Сейчас будет Black Rush, ребята. Прям вообще ролики будут в неделю где-то раза 3 выходить. Раза 3 где-то будет. Извините, что так долго не возвращался, просто как бы не хотелось снимать. Вот сейчас хочется. Я напишу зови. О! Плюс 100 тысяч. Плюс 100 тысяч, пацаны, плюс 100к. Ёпта. Плюс 100к, ёпта, пацаны. Что? 50к. 50к. Ребята, мы сейчас можем просто проиграть эти деньги. Вот прямо сейчас мы можем проиграть деньги. Я вот правду говорю. Мы сейчас можем проиграть деньги, пацаны. Пацаны, если мы сейчас проиграем деньги, это будет жопа, потому что я продал сумку Supreme. Бля, сука. Чмо, блядь. Ёбаный в рот, сука. Бля, пацаны, сейчас, когда продам маску снеговика, я включусь. Пацаны, я продал, короче, маску снеговика. Я, короче, свои аксессуары продал. Блядь, жалко, пацаны. Но это все ради вас. Это все ради вас. Потому что, бля, подписчики, вы, блядь, лучшие, нахуй. Я это ради вас все нахуй продал. Вот ради вас. Ради вас я все продал. Ставим 40 тысяч рублей. Фух, надеюсь, завиним. Пацаны, надеюсь, завиним. Пацаны, надеюсь, мы завиним. Бля, очень страшно. Пацаны, мне очень страшно. Прикиньте, мы сейчас проебем. Сюда. Сюда, ребят. Нормально. Победили, ёпты, победили, как бы. Это тоже хорошо.
Так. 10к. Нет, 10к я не буду играть, слишком мало. 170. Может, сыграем? Ради вас. А чё, он с рукой, да? Он с рукой. Пацаны, он с рукой. Бля. Он с рукой, пацан. Он играет с рукой. Короче, бля. Ну, страшно, у меня останется, блядь. У меня очень мало денег останется, пацан. Очень. Очень мало останется, бля. Уже стоит ставка, блядь, слепой нахуй. Короче, ладно, никто не ставит. Похуй. Так. Тут писали, что 100 тысяч. А, ну, бля, смысл. Бля, пацаны, извините за мат. Просто вылетает. Го. Боюсь проиграть. Ну да ладно. Так, на нем 35. Там, ну давайте. Бамс! Прилетают деньги на счет. Как бы нормально. Прилетели мне денежки на счет, ёпта. 30к ВБ. Ну давай. В 3 еще. Ой. Еще в 3, пацаны, ёпта. Ну, если мы проиграем, я, в принципе, не обижусь. Что там обижаться-то? А мы проиграли, да. Пофиг, пацаны, пофигу. Как бы пофигу. Вообще. TX 32к. Полетели. С этим Сашей. Кондом. Так, пацаны, готовим. Бамс. Что? Давайте 50к. Смешно. Ебать, чел. Я не пойму, как ты, блядь, выигрываешь? Вот давай, сейчас мой вин должен. Вроде. 51 мой вин должен. 3-4 толкнем боками. Что, пацы? Эх, пацаны. Бля, это пизда. Бля, ну реально. Ну что это такое? Бля, 50к в 4. Это же не вин, блядь. Блядь! Я опять слил, пацаны! Это пизда, блядь. Походу мне надо уходить с этого стола. Самый, блядь, конченый стол, который я, блядь, видел. Сука, ну, блядь. Блядь, кому он у меня деньги забрал? Опять. Что он, блядь, делает? Саша, ты ебанутый. Бля, это пизда, пацаны. Ух. Бля, пацаны, если мы проебем, это пизда, все. Это будет пизда. Реально, если мы сейчас проебем, то это пиздец. Все. Ну все, блядь. Пизда, нахуй. Ну это пизда, блядь. Ну как нахуй так выигрывать можно? Пизда, пацаны. Я слил 400 тысяч, нахуй. Ой, блядь.
У меня Саша, блядь, все деньги забрал. Ну, сука. Бля, пацаны, ёбаный в рот, блядь. Еще и Блэк Джек нахуй не дает. Ну, 20. Что мне эти, блядь, 20? Сейчас нахуй у дилера выпадет 21, и мне просто пизда величайшая. Пизда просто. Вот смотри, блядь. Ну, блядь, конечно, нахуй, бля. Пацаны, даже этот ролик не хочу выкладывать. Вот реально, пацаны, вот не хочу. Не хочу. У меня просто, блядь, настроение пропало. Это пизда. Ай, блядь. В-банк, нахуй. Это пизда. В Б идем. У меня 0 нахуй останется. В Б, пацаны. Идем в банк. Блядь, ну почему, сука, у меня 3, блядь. Да, блядь. Сука, пацаны, бля. Ебать, бля. $430 000 нахуй впустую, ебать. Ну, 17, блядь. Ну, хотя бы 17. Надеемся на нашу победу. Надеемся на нашу победу. Надеемся на нашу победу, блядь. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Блядь, пожалуйста. Сука! Ну что ж, пацаны, такой ролик получился. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик и всем пока.